Всем привет. Это получается сегодня уже... Артем, какое сегодня число? Какое сегодня число? 8 получается, 8 соревнования. 8 января. Сидим, ловим. Уже одна рыбка там есть. Сейчас, наверное, буду собираться, уже замерз. Собирать пойду в палатку, погреюсь немножко. Что ж делать-то? Ну, ладно, буду собираться. Так. Эти. Давай, поехали. Водитель. Что, никуда не поедем? Что поделать? Полгода. Давай! Седьмого? 2007, да? Только ему дадут это приз. Какой? Ну, Самые мелкие, типа? ну, мне на то ездил, мне дали. Я был самый младший. Этот не поехал. Когда? Это, не помню, я второй раз зимой поехал. Да я занят был. Я хочу предложить Михаилу Юрьевичу, потому что ходить на бассейку, короче. Дай! Да не, мне больше летняя нравится. Мне тоже. Мне На фидер. удочку. Но мне на фидер. Ну, фидер это, конечно, это покуда. Фрик, дай одну, боже. Бери. Перемеши, надоели уже. У меня 2 фидера, я всегда докидывала. У меня был один, оборвался. Гришка так, короче, не поехал один раз. Я купил фидер. Кинул об камень его. Блин, все еще сидит, терпит. Они с чем у тебя? Колбасой. Охотничий. Нет, Что, 43 косарама? О, кстати, Ничего себе пробег. просто так, смотрите. Нам просто так пакет дали. Вот здесь номер вот. Не просто так, чтобы ты туда рыбу вкладывал. Не, ну я знаю, ну я его давать что. Да? А давайте. Я где-то бейджик потерял сейчас 37 номером. Вот этот-то? Нет, у меня бейджик был. Вот сюда прикрепили. Я не знаю, с этой штукой. Блин, он тебя обидит, так, знаешь. У меня, кстати, с собой Дай термос. А? Дай термос, унизу на полку. Это мне бабушка подарила. Мне зимняя рыбалка больше нравится на Белоярке. У тебя радио или флешка? Радио, это радио здесь. А что флешку не включите? Кто сосиску будет? Я! Мы с Грихом оба будем. Жареные? Да, нет. А, нет. На. А, сосона. Хлеб-то есть? Или просто так? Ты просто так будет? С хлебом? Артем. Дайте шкурки мне, давай. Опять сосу. Мне прям руки отнялись. Меня сначала в палатку повели. Потом Михаила Юрьевича увидел.
что было Катя в банку привели? А? Что было Меня Катя? не привели. Да, нет. Нет, тебя привели в палатку, что потом было? Меня не приводили. Не приводили. А, хотели повезти? Что было? Михаил Юрьевич потом нас. А Михаил сказал, что ты шел в Логан. Я вот хочу на бассейн сходить. Гура нет. Не, я. Кого? А, я не снял. А тебе зачем?